Какой счетчик будет? Вот счетчик и вот проводка. Ага, вы можете сказать где ваша машина находилась в время пожара ну, ну, вот, вот здесь я, я не знаю как они ее понял а правда а ли что она мешала проезду пожарного? я не видел честный происходит. вышел смотрю она уже здесь как они ее тянули машина стояла на ручнике. каким образом без понятия, как они ее ведь где целая не, не, не зацепили ничего Как это тянули взяли просто без понятия нужно <соцентральный> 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 Сегодня, 2 апреля 2014 года, около 9 часов утра, было получено сообщение о загорании на 10 этаже 10-этажного жилого дома по улице Высоцкого, 2. По прибытию первого подразделения сразу было выявлено, что открытым пламенем горит балкон на 10 этаже. Была получена информация, что в квартире находится больная женщина, которая не может самостоятельно передвигаться. В ходе поисковых спасательных работ звеном газодымной защитной службы из квартиры была эвакуирована женщина 55 года с ожогами верхних и нижних конечностей. Также было выявлено, что пожар распространился на площадь 30 метров квадратных. Есть угроза распространения огня по квартире и на соседние квартиры. Сразу же был дан повышенный номер вызова. И к месту пожара были направлены дополнительные по месту вызова работало 4 единицы основной техники и 1 единица специальной. Сложное тушение пожара заключалось в том, что пути подъезда к дому были загроможены неправильно припаркованными автомобилями, что продлило время начала э, тушения пожара. На данный момент пожар ликвидирован. Помощник начальника дежурной смены оперативно-коррекционного центра. Главное управление ДСНС Украины в Одесской области, капитан э, Дурягин Алексей Владимирович. Электроплитку оставил включен Электроплитку? Да, на балконе. Я понял. А ну не уследили или как? Да вышел за сигареты и забыл за нее. А там поставил подогреть. И жир вот эту сало загорелась. А балкон вообще-то дерево. А -а -а. И вот это хапануло Виктор Иванович.